Обращаю ваше внимание на ультрафиолетовую сушилку Фен. Она подходит для разных типов обуви и не только. Это инновационный аксессуар, который благодаря ультрафиолетовому свечению поможет вам избавиться от грибков, бактерий, неприятного запаха в вашей обуви. Сушилка изготовлена из качественного огнеупорного АБС пластика, что позволит исключить перегрев прибора и сушить вещи максимально безопасно. Электрическая сушка идеально подходит как для детских, так и взрослых вещей. Благодаря принципу Фена горячие воздушные потоки действительно очень быстро сушат вещи. Поэтому после стирки можете сразу ставить на сушку, и в зависимости от материала плюс-минус час вы можете пользоваться своей обувью. Сушилка компактная и мобильная, длина шнура метр, вилка классическая. Команда магазина Joy Shop рады поздравить вас с наступающим Новым годом. Не упустите возможность, пока идет распродажа по выгодной цене, приобрести отличный подарок для себя и своих близких.